Hello everyone and welcome back to my channel. Before we get started, I would like to ask you guys to subscribe to my channel, to like, to comment and to share my videos. So today I'm together with Evgenia. So Evgenia, welcome. You. Thank you so much for having me. Yeah, so could you please introduce yourself? Okay, I'm Yevgenia or Zhenya Amis. So I was born in Ukraine, and now I live in Canada in Montreal. I love languages, though to be honest, I do not consider myself a polyglot. But you I are know a polyglot. Olga was trying to convince me Mm, otherwise. I was born in a city that is bilingual, city of mm, Kiev or Kyiv. mm, So I was growing up with the two languages that everybody spoke, and mm, nobody kind of thought about themselves as they are polyglots. And then I discovered Esperanto. I became an editor of a magazine in Esperanto, and I might tell you later a story about mm. how I ended up in North America. But of course, I speak French because I live in Montreal. I speak English. I understand a few other languages, but yeah, I still don't see myself as a polyglot. А вообще, когда начался у тебя этот интерес к эсперанту? Вообще, когда начала учиться эсперанту? Да, И мне почему? было так. Почему? Значит, мне было 21-22 года. И, в общем-то, об эсперанто я знала всегда. У меня была книга о языках, и я как-то всегда знала, что эсперанто он есть, он существует, но как-то идея изучить эсперанто мне как-то в голову не приходила. И когда я закончила университет, я начала работать журналистом, и мой начальник, он был эсперантистом, и он в один день меня пригласил на курсы. Хочешь изучить язык? Я говорю, почему бы нет? И так, и так оно получилось. Я начала изучать язык, а потом, значит, я поехала на съезд молодых эсперантистов, на съезд в Болгарию. И О, в мне Болгарию. Ты в что? Болгарию, да, была в Софии, была в София. Варне. Мне очень М, понравилась Болгария. И м, значит, когда я была там, на конгрессе, то есть я для себя открыла новый мир, мир эсперанто, мир, где люди друг друга знают, люди м, ездят по странам, люди, которые общаются на одном языке, на многих языках, и которые друг друга понимают. И потом я стала как бы активной в сфере эсперанто-движения. Значит, я была редактором журнала на эсперанто, и несколько, то есть я организовала несколько событий, когда мне было еще 22, 23, 24 года, то есть съезды молодых эсперантистов в Болгарии, в Венгрии и во Франции. мгм, Вот мгм. так. А вообще, какие впечатления у тебя от Болгарии были? Что ты Ой, мне запомнила? Болгария, да, что мне Болгария очень-очень понравилась. И я М, помню, когда, то есть у меня денег особо много не было, то есть лететь в Болгарию у меня совершенно не было возможности, то есть я поехала на автобусе, и как-то так у меня получилось, что я знала одного молодого человека в Варне. Нет, подожди, это было не в Варне, это было, ам, да, я уже, это было много лет назад. Ам, да, значит, это было в Софии. То есть меня автобус мгм, довез до Софии, и да. потом этот молодой человек, он мне предложил просто меня на машине привезти в Варну. Я Ага, говорю, ну ничего себе. да, И, значит, окей. по дороге он мне много показывал, рассказывал, и мне это настолько впечатлило, что ему не надо было меня везти на машине. То есть я бы по-другому поехала, но он как-то так очень помог. И на самом деле мне очень понравились люди. Люди такие приветливые, такие замечательные. То есть у меня такие впечатления, что это страна, в которую мне еще много раз захочется вернуться. Да, ну я рада. Мгм, мгм. Да, и потом в Канаду переехала, да, и Потом начала в работать. Канаду. То есть получилось так, что, значит, когда, да, то есть после этого конгресса в Болгарии, то есть мне очень захотелось, в общем-то, продолжать работать с эсперанто.
И когда, значит, открылась позиция, то есть работа редактора журнала «Контакто», то есть это журнал молодых аспирантистов, называется «Контакто», это «Контакт», понятное дело. Значит, я подала свою кандидатуру на работу редактора. Несмотря на то, что у меня опыта в сфере эсперанто было очень-очень мало, но тем не менее я училась на журналиста, на редактора. И значит, я подала свою кандидатуру. И, в общем-то, работу мне предоставили, но я знала с самого начала, что мне будет нужен помощник. Помощник, у которого больше опыта в сфере эсперанто, который сможет вычитывать журнал, находить ошибки, которые я, может, как новый эсперантист еще не найду. Мгм. И я спросила, кто был другой кандидат, потому что я знала, что там был другой кандидат, и мне сказали один парень из Америки, и я попросила, чтобы мне отправили его резюме. М, Я прочитала его резюме, и мне такая мысль приходит: может быть, мне получится его уговорить быть моим сотрудником, и мгм, значит, мгм, чтобы я была как главным редактором, а он будет моим помощником. Так что я ему написала письмо и попросила его, чтобы он согласился работать со мной. мгм. Все остальная история. Ну да, история, да. Да, Мгм. М. мы работали год, то есть по интернету. Тогда он жил в Японии, и Значит, я жила, японский знает тоже. Он. он знал, он немножко его забыл, но тогда он его знал. Значит, он работал преподавателем английского языка в Японии, то есть эта программа называется JET. И значит, я работала из Украины, он работал из Японии, и через год он приезжал на Всемирный конгресс эсперанто в Швецию. И я его, конечно, пригласила, ты будешь в Европе, почему бы ты не приехал меня навестить в Украину. Ам, так Мгм. что это было в 2003 году, и уже в 2005 году я переехала в Атланту. То есть это Мгм. его родной город, в Атланту. И вот так вот я оказалась в Северной Америке. Мгм. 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 Ну, молодець. Ну, а ти мене казала, що з чоловіком, своїм чоловіком розмовляєте вдома есперанто, так? А На чому эсперанто. така у вас традиція? Тому Так, що ви е, усі розмовляєте англійською, так? Але чому на есперанто? Чому есперанто? чому Мгм. есперанто? Так. Добре питання. М, Ем, Ми розмовляли на есперанто спочатку. З так. самого Ага. початку ми розмовляли на есперанто. Ми писали друг другу на есперанто. А, з самого початку, так що це рішення. А, це навіть було не рішення. Так. Це просто наша традиція, Мгм. Мгм. це наша мова. Ми Ваша говоримо на мова. есперанто. Мгм. Ми говоримо по-англійськи, коли приїжджають його тато, Так. коли друзі, хто говорить на англійській, на французькій, а, або коли це він, це я, то тільки на есперанто. Мгм. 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 Цікаво як. Мгм. Цікаво, так, М, так. А ще есперанто, література на есперанто є. Хтось, Є дуже хтось багато. пише літературу на есперанто. Мгм. Есперантисти, вони дуже багато пишуть. Пишуть літературу, є музика на есперанто, є навіть фільми на есперанто. Є навіть один фільм з Вільям Шетнером на Мгм. есперанто. Ага. І, це фільм Інкубус. Кому? Інкубус. Так що А дійсно що значить література. інкубус? М. Це таке. Це як чудовище, чудовисько. А, Це Мгм. фільм страхів.
Фільм Угу, угу, страхів угу, 60-х років. А, гарний фільм. угу, Або есперанто в ньому не дуже гарно, тому що угу. вони перевід добрий. А, Ем, угу, або угу. А це переложено на есперанто. переложено, переклад дуже гарний. Я думала, А, що це оригінал на есперанто. Я не знала. ну, Угу. ну, це оригінальне есперанто, або скрипт. А, до того часу, коли це був фільм, нужно було перевірити якість есперанто. Угу, угу. Розумію, ага. Якість есперанто була дуже-дуже гарна. Або актори Так. не дуже добре говорили А, на есперанто. а. М. Ам, так що це так. Для есперантистів це так, це цікаво, або це так. Це не самий гарний приклад есперанто. Мгм. Або література на Зрозуміло. есперанто. Я сама дуже багато пишу на есперанто. Як Мгм. журналіст, як писателька. Я також написала одну п'єсу О. на есперанто. І переклад є на 6 мов, вже Мгм. назив, п'єса називається 1910 рік. Так Ага. називається п'єса. Мгм. Мгм. Ем, Це, Об есперанто. Мгм. Про есперанто. це не есперанто і про есперанто. Про. Це про заснувальника есперанто, доктора Заменгофа. Мгм. Коли він приїхав в Вашингтон на конгрес, на, а, на конгрес есперанто, на всі це також конгрес есперанто кожний рік проводиться в різних странах. В Америці, в Європі. І це був перший конгрес есперанто в Америці. Так що есперанто засновник Замінгов сам приїхав на цей конгрес. О. Мгм. Цікаво як. А, а музика також є в цій Також, п'єсі. також. Також. О, яка музика! Яка музика? А хто написав? Ти? Чи хтось інший, я не знаю. Інші. Інший. Мгм. Також музика для мене в цій пісі, вона допомагала передати, а, передати контент, передати Мгм. Контент. Ага. розповідь. А, і музика була музика епохи. Мгм. Музика джаз, були декілька пісень, а, Take Me Out to the Ball Game. Мгм. Ця музика допомагала в ремонт. Мгм. Ну, не проблема. Музика допомагала Почуття. е, Це добре. Це нормально почуття. так розкладати. Ну, Мгм. Mhm. Bah ouais, et maintenant on parle un peu en français, hein. Donc, tu as appris où le français? En Ukraine, euh, au Canada? oui. Oui, donc, est-ce que tu as posé la question ou est-ce que je Ouais, ouais, continue ouais, sur la j'ai posé pièce la de théâtre? question. Donc, où est-ce que tu as appris le français? Donc, en Oh, Ukraine, oui. Non, au non, Canada. pas du tout, mon Dieu. Euh, Moi, j'ai commencé à apprendre le français à Atlanta, Ah, lorsqu'on a mhm, décidé de déménager ici au Canada. mhm, Donc, c'était l'Alliance française où j'ai mhm, commencé à apprendre le français. mhm, Parce que, bah, tout d'abord, on n'avait pas vraiment l'idée où ça serait bien de nous installer. Et tout d'abord, on a pensé peut-être, ça se peut, le Toronto, Vancouver, parce que ni moi ni mon mari vraiment parlaient le français auparavant.
Et puis, mais on a pensé quand même, ce serait génial d'apprendre le français. Euh, et donc, on a commencé à apprendre. Et après, les règles de l'immigration ont changé. Mhm. Donc, on était admissible auparavant, mais après qu'on a envoyé notre demande, notre candidature, le gouvernement conservateur a changé les règles. Donc, c'était vraiment Ah, au milieu du jeu. Donc, c'était vraiment plate, plate, plate. Et puis, on devait décider qu'est-ce qu'on va faire. Et puis, on a regardé les règles d'immigration au Québec et on a pensé, mon Dieu, si on juste améliore notre français juste un petit peu, on peut émigrer ici au Québec. Et on avait déjà des amis à Montréal, on avait déjà des espérantophones avec qui on a déjà travaillé. Et donc, on a continué à apprendre le français. C'est vraiment grâce au français qu'on a décidé d'habiter à Montréal. mhm. Et je pense que c'était un choix qui était excellent parce que j'adore ici à Montréal. J'adore la ville, j'adore les gens, j'adore le fait que ici on parle le français, l'anglais, plein d'autres langues. Maintenant, après la guerre en Ukraine, malheureusement, c'est un événement qui est vraiment tragique, mais j'attends beaucoup les langues russes, les langues ukrainiennes, les deux langues qui sont parlées en Ukraine. Ouais, ouais. Mhm. Et donc, le québécois, est-ce que c'était difficile pour toi de l'apprendre ou pas à Montréal? Donc. Bon, c'était pour moi, c'était juste un ajustement. Donc, Mhm. tu arrives, tu n'as pas vraiment les connaissances de comment les mots changent. Et vraiment, peut-être les premiers quelques jours, peut-être vraiment choquants. Lorsque j'ai entendu les mots fight, je Fight, pensais qu'on parle d'une bataille, mais c'est c'était une quoi là? fight. Ça signifie, C'est- qu'est-ce que ça signifie? Fight. Fête, Ah, fête, fête! fête. Ah, ouais, ouais, Oui, c'est vrai, oui, des pommes oui, là. parce Ouais, que, ouais, ouais. oui, Fight. ta Ouais. mère, le père, le Ah, ouais, ouais, fight. ouais. Voilà, ça change comme ça, là. Ah, j'adore ça. Là, là. C'est très Fight. québécois. Là, là. Mhm. Et on dit aussi, euh, je pense qu'à la place de pâte, pout, hein, avec, Pout. pout, avec ce euh, A Mhm. circonflexe. On le prononce Voilà, pout. Hein. Mhm. pout. Oui, c'est circonflexe, exact. Oui, Complexe. ça change. Mais j'adore ça. C'est vraiment, j'ai des collègues qui parlent avec un accent acadien. Oh, Et acadien, ouais. on m'a Mhm. dit, oh mon Dieu, j'adore ça. Je peux entendre les heures et les heures lorsqu'ils parlent. Oh mon Dieu, continue. Je trouve que c'est tellement beau, c'est tellement génial. On roule les R. C'est Ah, vraiment, ouais, ouais, oh, ouais. j'adore Mhm. ça, j'adore ça. C'est pratique pour moi parce que moi, je peux pas prononcer le R, donc l'autre, hein, l'autre, le français de R, le français de France, c'est pourquoi. C'est pour ça que c'est pratique pour moi de rouler les De R, rouler les rues en les R. français. En français canadien, on roule les airs. Ouais, c'est vrai, ouais. Mhm. Mhm. Donc, et maintenant, la dernière question. Donc, quel conseil est-ce que tu pourrais donner à tous qui voudraient apprendre un- une langue étrangère? Une ou plusieurs langues Plusieurs, étrangères? mon Dieu, une excellente question. Je dirais, ce serait peut-être important de savoir comment vous apprenez les langues. Euh, Parce que je pense qu'il n'y a pas vraiment une méthode qui bien fonctionne pour tout le monde. Donc, il y a des gens qui doivent apprendre absolument le grammaire avant qu'ils commencent à parler avec des gens et d'autres qui sont vraiment naturels, qui apprennent comme les enfants et n'ont pas besoin de grammaire ou quoi que ce soit. Donc, peut-être ce serait peut-être bien de know thyself, de Mhm, comment vous mhm. apprenez et vraiment travailler sur vos forces parce que si vous êtes analytique,
Donc peut-être ça serait bien d'apprendre le grammaire avant que vous lancez, ou si Mhm. vous êtes naturel, comme vous apprenez comme les enfants, par absorption, Mhm. lancez-vous. Peut-être un conseil, ayez pas peur de faire des erreurs. Euh, les erreurs, c'est normal. Et pas peur d'avoir un accent. C'est tout le monde qui a un accent. Ouais, ouais, Euh, mais c'est parfois, je normal. pense que j'ai un accent dans toutes les langues que je parle, même le russe et ukrainien. Mais c'est c'est comme ça ma vie. Donc c'est ça. Et si quelqu'un qui vous dit que vous n'êtes pas bon avec les langues ou que vous avez un accent, écoutez pas cette personne. Juste lancez-vous. Ouais, Faites ouais, je comme vous suis faites. d'accord. Mhm. Écoute pas ces glottophobes, s'il vous plaît. Euh, Ouais, ouais, ouais. Bah. Mm. Ah, so thank you for this very interesting conversation. So, oh, it yeah, was and lovely. yeah, an interesting piece of advice. So, yeah, of course, everyone has an accent and multilingual is normal, right? Yeah. Mhm. Tell them you listen with an accent if they ever tell you that you have an accent. It's for me, for example, it's no problem. So, yeah, yeah, read a whole book about linguistic discrimination, glottophobia, and so on. Oh, yeah. So, yeah, so this Yeah. really changed my opinion about accents. So, accent is normal, so it's no problem. Yeah. Hmm. And sometimes it is challenging because it is challenging when you live in a different country. Of course, you have an accent. I learned other languages as an adult. Um, and sometimes getting a job is hard because you do get discriminated against if you have an accent because they might think that you will not understand. You will not understand the cultural context. And it is challenging. It really is. Yeah, so I wish you good luck with um, promoting and contributing to like more Esperanto in the Esperanto community. Yay! Oh my Yeah, God. Yeah, the yeah. disc of the play that I wrote is coming this July. So if you ever want to watch it, it's called 1910. Um, and it is free. It is available in YouTube in the channel Exploring Esperanto. And the disc will have all sorts of bonus features, the interview, and there will be more subtitles that will be added on, for example, in Mandarin, in addition to the six languages that it already has the subtitles in. Yeah, thank you. Maybe I'll watch it. Yeah. Yay! Yeah, Cool. yeah. So have a nice day, have a nice week, and maybe we'll see each other in the future at a Polyglot gathering or Polyglot Oh, conference. yes. I don't Oh, know. Yeah. yes. It is such a pleasure knowing you and following you and listening to your music. So thank you so much for doing the podcast, and for all your contribution to the culture. So thank you. Mm. Yeah. Thanks a lot. So, we'll see you soon. See you.